как зовут? Казимирский Антон, звание прапорщик, начальник отделения группы аварийно-рятувальных робит. Что произошло, скажите, по прибытию? По прибытию на место происшествия, вот, как видите, автобус, в него врезался грузовик, перевозящий большое количество песка. Вот, увидели большое количество пострадавших, политравмы в основном, разбитые лица, руки, много скорых помощи Помогали, значит, транспортировать пострадавших до бригад швидкої допомоги. Вот, смывали, значит, водой паливно-мастильные материалы, засыпали песком, отключили питание автомобиля грузового от аккумулятора. Погибших нет, слава богу.